Сегодня в Запорожском облсовете продолжилось заседание 7-й внеочередной сессии. Среди рассматриваемых вопросов – обращение депутатов к кабинету министров и НКРЕ с требованием наложить мораторий на повышение тарифов на жилищно-коммунальные услуги. По мнению депутатов, утвержденные в Киеве тарифы неподъемные для 70% украинцев. Люди окажутся за чертой бедности. В результате частично или полностью откажутся платить за жилищно-коммунальные услуги. Этот проект поддержали 52 из 55 присутствующих в зале депутатов. Пропонується звернутися до Верховної Ради України щодо встановлення мораторію на підвищення з 1 липня 2016 року тарифів на електричну енергію, природний газ, теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, послуги з гарячого водопостачання і водовідведення, до підняття розміру мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, мінімального розміру пенсій та інших мінімальних соціальних стандартів до 3500 гривень на місяць. А вот в рассмотрении других вопросов депутаты проявили меньше слаженности. Во время обсуждения запрета в Запорожской области концертов артистов, поддерживающих так называемые ДНР и ЛНР и оккупацию Крыма, оказалось, что количество депутатов для продолжения работы сессии недостаточно. Когда состоится следующее пленарное заседание, пока неизвестно.